Нет, и не под чуждым небосводом, и не под защитой чуждых крыл я была тогда с моим народом там, где мой народ к несчастью был. В страшные годы ижовщины я провела 17 месяцев в тюремных очередях в Ленинграде. Как-то раз кто-то опознал меня. Тогда стоящая за мной женщина с голубыми губами очнулась от свойственного нам всем оцепенения и спросила меня на ухо. Там все говорили шепотом. А это вы можете описать? И ответила: могу. И тогда что-то вроде улыбки скользнуло, потому что некогда было ее лицом. 1 апреля 1957 года, Ленинград, Анна Ахматова. Вдали.
сердца быть. Словно грубо навзничь опрокинь. Идет, шатается одна. Шапки.
И снова мне в глаза.
Мне очень трудно.
Я потушила свет и отворила дверь тебе, такой простой и чудной. Прими для этого какой угодно вид, ворвись отравленным снарядом или с гирькой подкрадись, как опытный бандит, или отрави тифозным чадом. Сказочкой придуманной тобой, и всем дотошно ты знакомой, чтоб я увидел номер шапки голубой и бледного страха у проводома. Мне все равно теперь, лубица Енисей, звезда полярная сияет, и синий блеск возлюбленных очей последний ужас застилает. Уже безумие крылом уже накрыло половину, и поет огненным вином, и манит в черную долину. И поняла я, что ему должна я уступить победу, прислушиваясь к своему, уже как бы чужому бреду. И не позволит ничего оно мне унести с собою, как не упрашивать его и как не допучать мольбою. Не сына страшные глаза, окаменелое страдание, ни день, когда пришла гроза, ни час тюремного свидания, ни милую прохладу рук, ни лиц взволнованные тени, ни отдаленный легкий звук словам последних утешений. Так никто взглянуть и не мог.
узнала я, как опадают лица, как из-под век выглядывает страх, как клинописи жесткие страницы. Страдание выводит на щеках, как локоны из пепельных и черных, серебряными делаются вдруг. Улыбка вянет на губах покорных, и в сухоньком смешке дрожит испуг. И я молюсь не о себе одной, а обо всех, кто там стоял со мною. И в лютый холод, и в июльский звон под красною ослепшей стеной. Опять поминальный приблизился час. Я вижу, я слышу, я чувствую вас. Ту, что едва до окна довели, и ту, что родимо не топчет земли, и ту, что красивой тряхнув головой, сказала: сюда прихожу. Всех по имену назвать, да отняли список и негде узнать. Для них соткала я широкий покров из бедных подслушанных слов. О них вспоминаю всегда и везде, о них не забуду и в новой беде. И если зажмут мой измученный рот, который воздвигнуться думают памятник мне. Согласие на это даю торжество, но только с условием не ставить его ни около моря, где я родилась, последняя с морем. Заветного пня, где тень безутешная, и
А здесь, где стояла я 300 часов, и где для меня